Добрый день, друзья! Меня зовут Неля, и вы на канале Готовить просто. Сегодня готовим торт Наполеон на пивной основе. Он является удачной вариацией всеми любимого торта из классического слоеного теста. Слоеное тесто на пиве готовится намного проще и быстрее. Тесто для коржей получается легким, вкусным, нежным и отлично слоится. А в сочетании с кремом очень похож по вкусу на мороженое пломбир из моего детства, которое продавали в вафельных стаканчиках. Для приготовления теста нам понадобится сливочное масло, мука, соль и светлое пиво. Для крема сливки жирностью не менее 30%, молоко, сахар, яйца, крахмал, сливочное масло и ванилин. Начнем из приготовления коржей. Муку просеиваем и делаем в ней углубление. В центр выливаем холодное светлое пиво. 1 стакан на 250 грамм. Солим. 200 грамм растопленного сливочного масла. Его можно заменить на маргарин. Все жидкие ингредиенты хорошенько перемешиваем. Постепенно вводим муку. Замешиваем мягкое тесто. Если нужно, подсыпайте муку. Тесто не должно липнуть к рукам. Мука у всех разная, поэтому ее может уйти как меньше, так и больше. Тесто готово. Заворачиваем его в пищевую пленку и отправляем в холодильник минимум на 1 час. Пока тесто остывает, приготовим заварную основу для крема. В миске смешиваем яйца, сахар, добавляем чуть ванили. Много не кладите, иначе будет горчить. Высыпаем крахмал и хорошенько перемешиваем до однородной массы. Для десертов я предпочитаю использовать кукурузный крахмал, но его можно заменить на картофельный. В сотейник наливаем молоко, ставим на огонь и сразу же тонкой струйкой вливаем смесь из яиц. Варим крем на медленном огне при постоянном помешивании до загустения. После того, как крем загустел, делаем маленький огонь и еще варим несколько секунд. Затем снимаем с огня и добавляем 50 грамм сливочного масла. Перемешиваем. Откладываем пока в сторону и займемся тестом. Достаем тесто из холодильника, делим его пополам. Каждую половинку раскатываем в колбаску и делим на 6 частей. В итоге у нас получится 12 заготовок. Я беру по одному шарику, остальное тесто прячу в холодильник, чтобы оно не нагревалось, иначе будет слишком мягким. Стол подпыляем мукой и раскатываем тонко тесто. Вырезаем круг, у меня диаметр 22 см. Учитывайте, что при выпечке тесто будет уменьшаться. Накалываем вилкой, чтобы коржи не вздувались. С помощью скалки переносим на противень, засланный пергаментной бумагой. Равняем и отправляем в заранее разогретую духовку при температуре 200 градусов. Выпекаем 7-8 минут до золотистого цвета. Тесто очень тонкое, для удобства можно раскатать сразу на пергаменте. Обрезки теста также запекаем, они нам послужат украшением торта. Вот такие хрустящие, тонкие имеем коржи в итоге. Заварной крем хорошо охладился, и сейчас нам остается взбить сливки. Они должны быть холодными и жирностью не менее 30%. Взбиваем 2-3 минуты до плотных пиков. Сейчас необходимо оба крема соединить. Заварной крем также обязательно должен быть холодным. Вводим небольшими порциями и перемешиваем с помощью миксера. Крем готов, формируем торт. Я буду использовать кондитерское кольцо. Выкладываем по одному коржу. Тесто очень вкусное, но даже при том, что я вырезала его с помощью тарелки, в процессе выпечки коржи чуть деформируются. Но это не страшно. Если нужно, отламываем кусочек и дополняем, где не достает. Коржи щедро смазываем кремом. Чем его больше, тем вкуснее получится торт.
3-4 столовые ложки крема оставьте для смазывания боков и верхушки торта. Накрываем пищевой пленкой и отправляем в холодильник пропитаться на ночь. Если вы любите хрустящий и рассыпчатый Наполеон, то его можно не оставлять для пропитки, а звать своих домочадцев к чаю. Спустя время торт освобождаем от кольца. Измельчаем обрезки в крошку и посыпаем бока и верхушку торта. Давайте разрежем и посмотрим, какой он внутри. Коржи получаются хрустящими и рассыпчатыми. При этом в них не будет чувствоваться запах алкоголя. И нежнейший крем. Вкус просто изумительный. Очень похож на мороженое пломбир из детства. Друзья, если вам понравился рецепт, ставьте лайк. Делитесь видео в соцсетях и не забывайте подписываться и нажимать на колокольчик. Так вы будете получать уведомления о моих новых видеорецептах. С вами была Неля. Всем приятного аппетита и мирного неба над головой.